Ее любимые дачники Анастасия много и увлеченно рассказывала мне, какие возможности могут открываться для людей, общающихся с растениями. Вообще на две темы говорит Анастасия с особенным трепетом, воодушевлением и какой-то прямо-таки влюбленностью. Это воспитание детей и дачники. Если рассказать все, что она говорит о дачниках, какое им придает значение, то перед ними прямо на коленях всем нужно стоять. Надо же, она считает, что и от голода они всех спасли, и добро сеют в душах, и общество будущего воспитывают. Всего не перечислить. Отдельная книга нужна. И она еще все это пытается доказывать, аргументировать. Понимаешь, сегодня то общество, в котором ты живешь, многое может понять через общение с растениями, высаживаемыми на дачах, именно на дачах, где знаешь каждую посадку своего участочка, а не на обезличенных огромных полях, по которым ползают чудовищные и бестолковые машины. Люди лучше чувствуют себя, работая на дачах. Многим это продлило жизнь. Они делаются добрее, и именно дачники могут способствовать осознанию обществом пагубности технократического пути. Анастасия, так это или нет, сейчас не важно. Ты здесь при чем? В чем заключается твоя помощь? Она схватила меня за руку, увлекая на траву. Мы лежали на спине, положив руки ладонями вверх. Закрой глаза, расслабься и попробуй представить себе то, что я буду говорить. Сейчас я найду своим лучиком, увижу на расстоянии кого-нибудь из людей, которых вы называете дачниками. Некоторое время она молчала, потом тихо заговорила. Пожилая женщина разворачивает марлю, в которой замочены семена огурцов. Семена уже сильно проросли, видно маленькие росточки. Она взяла одно семечко в руку, ну вот, я ей подсказала, что не надо так замачивать семечки. Росточки деформируются при посадке. Вода такая не совсем подходит для питания. Семечко будет болеть. Она думает, что сама об этом догадалась. Да, это отчасти так и есть. Я только чуть-чуть ей помогла догадаться. Теперь она поделится своими мыслями, расскажет об этом другим людям. Маленькое дело сделано. Анастасия рассказывала, что она моделирует в своем сознании всевозможные ситуации работы, отдыха и взаимодействия людей как друг с другом, так и с растениями. Когда смоделированная ею ситуация наиболее приближена к действительности, устанавливается контакт, при котором она может видеть человека, чувствовать, чем он болеет, что ощущает. Она как бы входит в его образ и делится своими знаниями. Анастасия говорила, что растения реагируют на человека, могут его любить или ненавидеть, положительно или отрицательно влиять на его здоровье. И здесь у меня очень много работы. Я занимаюсь дачными участками. Дачники едут на свои участки к своим насаждениям, словно к детям, но, к сожалению, они интуитивно, их отношения, они еще не подкреплены ясностью осознания
истинного предназначения этой связи. Все на земле, каждая травинка, каждая букашка созданы для человека, имеют свое задание и предназначено для службы человеку. Множество лекарственных растений тому подтверждение, но человек вашего мира очень мало знает, чтобы воспользоваться предоставленной ему для его же блага возможностью воспользоваться в полной мере. Я попросил Анастасию на каком-нибудь конкретном примере показать пользу от осознанного общения, и чтобы это можно было проверить на практике, увидеть, подвергнуть научным исследованиям. Анастасия задумалась на непродолжительное время, потом вдруг вся просияла и воскликнула: «Дачники, мои любимые дачники, они все докажут, покажут и науку вашу озадачат. Но как же я раньше не догадалась, не смогла понять, какая-то родившаяся идея вызвала в ней бурную радость. Вообще, я ни разу не видела Анастасию грустной. Она бывает серьезной, задумчивой и сосредоточенной, но чаще чему-то радующейся. В этот раз она радовалась, бурно вскочила, захлопала в ладоши, и мне показалось, что в лесу стало светлее, и лес зашевелился, стал отзываться ей шелестом крон деревьев и птичьими голосами. Она закружилась, будто бы в танце. Потом, вся сияющая, снова села рядом со мной и сказала: «Теперь поверят, и это они, мои милые дачники, они вам все объяснят и докажут». Я попытался поскорее вернуть ее к прерванному разговору и заметил: «Совсем не обязательно. Ты заявляешь, что каждая букашечка создана во благо человека, но как в это поверят люди, с омерзением взирающие на ползущих по кухонным столам тараканов? Они что, тоже созданы во благо?» «Тараканы, — ответила Анастасия, — ползают только по грязному столу для того, чтобы собрать иногда невидимые глазом остатки разлагающихся частичек пищи, переработать их и потом сложить в огромное место уже безвредные отходы. Если их много получилось, лягушечку в дом принеси, и лишние уйдут сразу». То, что в дальнейшем Анастасия предложила проделать дачникам, вероятно, противоречит науке, растениеводству и уж без сомнения противоречит общепринятым правилам практики посадки и выращивания разных видов культур на огородных участках. Однако ее утверждение столь грандиозно, что, мне кажется, всем, кто имеет возможность, стоит испытать их, пусть не на всей площади своего участка, а на маленькой его части, тем более, что кроме пользы ничего отрицательного в этом не предвидится. К тому же многое из ею сказанного уже подтвердил своими опытами кандидат биологических наук Н.М. Прохоров. Из советов Анастасии. Семечко – врач. Анастасия утверждала: каждое высаживаемое вами семечко содержит в себе огромный объем вселенской информации.
Этот объем несравним по величине и точности ни с одним рукотворным. С помощью этой информации семечко знает точное, до миллисекунды время, когда ему надо оживать, прорастать, какие соки брать из земли, как пользоваться излучением космических тел, Солнца, Луны, звезд, во что вырастать, какие плоды приносить. Плоды предназначены для жизнеобеспечения человека. Эти плоды могут эффективно, сильнее, чем рукотворные лекарства, ныне существующие и будущие, бороться и противостоять любому заболеванию человеческого организма. Но для этого о состоянии человека должно знать семечко, чтобы в процессе своего взревания насытить плод необходимым соотношением веществ для лечения конкретного человека, его заболевания, если оно существует или есть предрасположенность к нему. Для того, чтобы семечко огурца, помидора или любого другого растения, выращенного на участке, имело такую информацию, необходимо следующее. Перед посадкой взять в рот одно или несколько маленьких семечек, держать во рту под языком не менее 9 минут. Потом положить между двумя ладонями своих рук, подержать их так секунд 30. Между ладонями своими семена держа, необходимо босиком стоять на том участочке земли, где будет происходить потом посадка. Открыть ладони и семя, что в твоей руке лежит, ты бережно ко рту преподнеси и выдохни на семя из легких своих воздух. Ты обогрей его дыханием своим, и то, что есть в тебе, малюсенькое семечко познает. Еще потом держать открытыми 30 секунд свои ладони нужно, небесным семечко светилом представляя, и семечко определит мгновение своего восхода. Планеты все ему помогут в том, и для тебя росточкам будут нужный свет дарить. Затем ты семя можешь в землю посадить. Ни в коем случае не нужно сразу поливать, чтобы не смыть все семечко, объявшую свою слюну, и информацию свою, что семечко в себя впитает. По истечении 3 суток после посадки полив возможен. Высадку необходимо делать в благоприятные для каждого овоща дни. Это человеку уже известно по лунному календарю. Более ранняя посадка при отсутствии полива не так страшна, как более поздняя. Не следует выпалывать рядом с росточком, вышедшим из семени своего, все сорняки. Необходимо из разных видов оставить хотя бы по одному. Сорняки можно подрезать. По словам Анастасии, семечко таким образом вбирает в себя информацию о человеке и в ходе выращивания своего плода будет по максимуму
отбирать из космоса и Земли необходимую энергию именно для этого конкретного человека. Сорняки все нельзя убирать, потому что и они имеют свое предназначение. Одни предохраняют растения от заболевания, другие дают дополнительную информацию. Во время выращивания необходимо общаться с растением хотя бы раз за время его роста, желательно в полнолуние подойти к нему и дотронуться. Анастасия утверждала, что плоды, выращенные из семечка таким образом, и употребленные человеком, их вырастившим, способны излечить его абсолютно от любых заболеваний плоти, значительно затормозить старение организма, избавить от вредных привычек, во много раз увеличить умственные способности, дать душевный покой. Плоды будут иметь наиболее эффективное влияние, если употребить их не позднее, чем через 3 дня после уборки. Вышеуказанные действия необходимо проделать с разными высаживаемыми на участке видами культур. Не обязательно засевать таким образом всю грядку огурцов, помидоров и так далее. Достаточно несколько кустов. Выращенные указанным способом плоды будут отличаться от других такого же сорта не только по вкусу. Если их подвергнуть анализу, то и по соотношению содержащихся в них веществ они будут также отличаться. При посадке саженцев обязательно необходимо в выкопанной лунке своими руками и пальцами босых ног помять землю, плюнуть в лунку. На вопрос «Для чего ногами?» Анастасия пояснила, что через потение ног из человека выходят вещества, наверное, токсины, содержащие информацию о заболеваниях организма. Эту информацию получат саженцы. Они передадут ее плодам, которые будут способны бороться с недугами. Анастасия советовала время от времени ходить по участку босиком. Какие культуры необходимо выращивать? Анастасия отвечала: того разнообразия, которое существует на большинстве участков, достаточно. Малина, смородина, крыжовник, огурцы, помидоры, земляника, любая яблонька. Очень хорошо, если есть вишня или черешня, цветы. Количество, площадь засева этих культур не имеют большого значения. К обязательным, без которых трудно представить полный энергетический микроклимат на участке, относятся такие, как подсолнух, хотя бы один. Обязательно необходимо посеять площадью в 1,5-2 квадратных метра злаковые культуры, рожь, пшеницу, и обязательно оставить островок не менее 2 квадратных метров под разнотравье. Этот островок нельзя засевать искусственно, он должен быть естественным. И если вы не сохранили на своем участке разнотравье, необходимо принести из леса дерн и создать такой островок с его помощью. Я спросил у Анастасии, есть ли необходимость высадки непосредственно на участке культур,
которые она относит к обязательным, если за забором невдалеке от участка существует разнотравье, и получил следующий ответ. Значение имеет не только разнообразие насаждений, но и способ их высадки, непосредственное общение с ними, через которое и происходит насыщение информацией. Я уже говорила тебе об одном из способов высадки. Он основной. Главное – насытить окружающий тебя кусочек природы информацией о себе. Только тогда лечебный эффект, да и просто жизнеобеспечение твоего организма будет значительно выше, чем просто от плодов. В дикой, как вы ее называете, природе, а она не дикая, она просто незнакомая вам. Есть множество растений, с помощью которых можно вылечивать абсолютно все существующие заболевания. Эти растения для того и созданы. Но человек утратил или почти утратил способность определять их. Я рассказала Анастасии, что у нас существует много специализированных аптек, которые торгуют лечебными травами. Есть и врачи, и просто знахари, лечащие травами профессионально, на что она ответила: есть главный врач, твой организм. Он изначально был наделен способностью знать, какую траву необходимо использовать и когда, как вообще питаться, дышать. Он способен предотвратить заболевание еще до внешнего проявления его, и никто другой заменить твой организм не сможет, ибо это личный врач, данный лично тебе Богом, только лично тебе. Я рассказываю тебе, как дать ему возможность действовать тебе во благо. При налаженных взаимоотношениях с растениями твоего участка они будут лечить тебя и заботиться о тебе. Они самостоятельно поставят точный диагноз и изготовят специальное, наиболее эффективное именно для тебя лекарство. Кого жалят пчелы? На каждом участке необходимо иметь хотя бы одну пчелиную семью. Я сказал ей, что у нас лишь немногие могут общаться с пчелами. Для этого люди учатся в специальных учебных заведениях, но и у них не всегда получается. Но она ответила: многое из того, что делаете вы для жизнеобеспечения пчелиной семьи, мешает. Только 2 человека на Земле за последние 1000 лет смогли немножко приблизиться к пониманию этого уникального живого механизма. Кто они? Это 2 монаха, и они причислены к лику святых. Ты можешь прочитать о них в ваших книгах, которые находятся в монастырских хранилищах. Ты что же, Анастасия, считаешь церковную литературу? Где, когда? У тебя же нет ни одной книги. Я пользуюсь более совершенным способом получения информации. Каким? Опять говоришь непонятное. Обещала ведь, что никакой мистики, фантастики. Я расскажу о нем. Могу попробовать научить. Сейчас ты не поймешь. А это просто и естественно. Ну хорошо,
Так как же нужно содержать пчел на участках? Для них просто необходимо сделать гнездо, какое у них в естественных условиях, и все. Дальнейшая работа может заключаться только в том, чтобы забрать у пчелок часть меда, воска и других очень полезных для человека веществ, ими произведенных. Анастасия, это совсем непросто. Кто же знает, каким должно быть это естественное гнездо? Вот если бы ты рассказала, как его сделать самому из тех материалов, которыми мы располагаем, тогда это было бы осуществимо. Хорошо, засмеялась она, тогда тебе нужно немножко подождать. Мне надо смоделировать, но посмотреть, что там, как ты говоришь, может быть у современных людей под рукой. И где его поставить, чтоб вид не портило, добавил я. Попробую и это. Она легла на траву, как это делала всякий раз, моделируя свои или, вернее, наши жизненные ситуации, но в этот раз я стал внимательно наблюдать за ней. Анастасия лежала на траве, раскинув руки в разные стороны ладонями вверх. Пальцы рук полусогнуты, и их кончики, вернее кончики 4 пальцев на каждой руке тоже направлены своими подушечками вверх. Пальцы ее рук сначала чуть-чуть шевелились, потом перестали. Глаза закрыты, тело все расслаблено. Лицо вначале тоже было расслаблено, потом по нему пробежала едва заметная тень какого-то чувства или ощущения. Позднее она объяснила доступность видения на расстоянии любым человеком, воспитанным определенным образом. А об улье пчелином Анастасия сообщила следующее. Необходимо сделать колоду. Можно взять бревно с дуплом и раздолбить, расширить его или сделать его из досок лиственных пород. Толщина досок не менее 6 сантиметров, внутренний объем не менее 40 на 40 сантиметров, длина не менее 1 метра 20 сантиметра. К уголкам внутренних стыков приделать треугольные реечки, чтобы углы были как бы закругленные. Их реечки можно слегка приклеить. Пчелы сами укрепят их впоследствии. Одну торцевую сторону можно закрывать наглухо, такой же по толщине доской, вторую сделать открывающейся. Для этого подогнать доску таким образом, чтобы можно было ее приставить, уплотнив травой или тряпочкой. При этом тряпочкой закрыть все дно. По всей длине одного из стыков досок сделать щели высотой примерно 1,5 сантиметра. Щели или единая щель не должны доходить до открывающейся торцевой стороны на 30 сантиметров. Такую колоду можно установить где-нибудь на участке, на кольях. Высота от земли не менее 20-25 сантиметров, щелями на юг, но лучше ее пристроить под крышей дома, тогда и человек пчелкам не будет мешать вылетать, и они ему не досадят. Колода должна быть пристроена горизонтально под углом наклона примерно 20-30 градусов. Открывающаяся торцевая сторона должна быть внизу. Колоду можно установить и на чердаке, но тогда должна быть хорошая вентиляция.
Лучше всего прикрепить колоду на южной стороне под самой крышей дома или на самой крыше. Только нужно предусмотреть возможность подхода к колоде для изъятия части сот, наполненных медом. Над колодой должен быть навесик от солнца. Стоять она должна на площадке. На зиму ее можно утеплить. Я заметил Анастасии, что колода такая будет достаточно тяжелой, а тент и площадка могут испортить вид дома. Как быть в этом случае? Она немного удивленно посмотрела на меня, потом сказала: «Суть в том, что действие ваших пчеловодов не совсем правильно. Мне дедушка рассказывал, современные пчеловоды наизобретали много различных конструкций ульев, и все они предусматривают постоянное вмешательство человека в пчелиное гнездо. Рамки с сотами переставляют пчеловоды, на зиму перетаскивают ульи с пчелами в другое место, а делать этого нельзя. Пчелы строят соты на строго определенном расстоянии друг от друга, предусматривают сами целую систему вентиляции, борьбы со своими врагами, и любое вмешательство нарушает эту систему. Вместо того, чтобы мед собирать, новых пчелок выращивать, им приходится исправлять нарушенное. В естественных условиях пчелки живут в дуплах деревьев и прекрасно со всеми проблемами сами справляются. Я рассказала тебе, как их содержать наиболее приближенно к естественным условиям. Польза от их присутствия очень большая. Именно они наиболее эффективно опыляют все растения и повышают урожайность. Но это вам должно быть хорошо известно. Неизвестным для вас может быть то, что пчелки плюс ко всему открывают своими хоботками те каналы в растениях, через которые и входит в них отраженная планетами дополнительная информация, нужная растениям, а следовательно и человеку. Но ведь пчелы жалят людей. Какой же это отдых на даче получится, если человек будет находиться в постоянном страхе? Пчелы жалят, когда человек сам агрессивно относится к ним, отмахивается, пугается, очень агрессивно внутренне настроен. И не обязательно к пчелкам, а просто к кому-то. Они это чувствуют и не приемлют излучения любых темных чувств. Еще они могут жалить те участки тела, в которых есть окончания, ведущие к какому-нибудь заболевшему внутреннему органу человека, и где прорвана защитная оболочка. Иные нарушения. Вам известно, как эффективно лечат пчелы заболевания, которые вы называете радикулит, но это далеко не единственное, что они могут. Если говорит обо всем, да еще и доказывает, как ты этого хочешь, тебе пришлось бы пробыть у меня не 3 дня, а многие недели. У вас много рассказано о пчелах. Я лишь внесла некоторые коррективы в эти сведения, и, поверь мне, пожалуйста, они существенные. Заселить семью в такой улей очень просто. Необходимо высыпать туда пчелиный рой, а перед этим положить кусочек воска, травку медонос, никаких самодельных рамок
и сот ставить не нужно. Впоследствии, когда семьи будут жить хотя бы на нескольких соседних участках, пчелы сами размножатся, роясь, они будут занимать свободные колоды. А как мед у них забирать? Открыть торцевую крышку, надломить висящие соты и изъять запечатанный мед и пыльцу. Только жадничать не надо, необходимо, чтобы счастье осталось пчелам на зиму, а в первый год лучше вообще мед не забирать. Здравствуй, утро! Свои утренние процедуры Анастасия адаптировала к условиям дачного участка. Утром, желательно с восходом солнца, босиком выйти на участок, подойти к тем растениям, к которым захочется. Можно потрогать их. Делать это нужно не по какому-то трафарету или строго повторяющемуся изо дня в день ритуалу, а так, как захочется, какое появится желание. Но делать это необходимо до умывания. Тогда растения будут чувствовать запахи веществ, выделившихся за время сна из организма через поры кожи. Если тепло и есть рядом хоть маленький участок с травой, а желательно, чтобы был он, нужно лечь на него и минута 3-4 подтягиваться. Если на тело при этом заползет какая-нибудь букашка, не сгонять ее. Многие букашки раскупоривают на теле человека поры, прочищают их. Как правило, закупориваются те поры, через которые и выходят токсины, выносящие на поверхность кожи всевозможные внутренние болячки, позволяя человеку смыть их. Если на участке есть какой-нибудь водоем, необходимо окунуться в него. Если нет, можно облить себя водой. Стоять при этом необходимо босиком, недалеко от грядок и растений. Еще лучше между грядками или, например, одно утро рядом с кустами малины, другое смородины и так далее. После обливания не надо сразу вытираться. Капельки воды с ладоней нужно стряхнуть, как бы разбрасывая их на окружающие растения. Капельки воды с других участков тела нужно также стряхивать руками. После этого можно проделывать обычные процедуры умывания и пользоваться приспособлениями, к которым вы привыкли. Вечерние процедуры. Вечером перед сном нужно обязательно помыть ноги, используя при этом воду с добавлением небольшого количества, несколько капелек сока из лебеды или крапивы. Можно и то, и другое вместе, не пользуясь при этом мылом или шампунем. Воду, в которой омывались ноги, вылить на грядки, после чего, если есть в этом необходимость, можно помыть ноги с мылом. Эта вечерняя процедура важна по двум причинам. Через потение ног выходят токсины, вынося из организма внутренние его болезни, и необходимо смыть их, чтобы прочистить поры. Сок из лебеды и крапивы хорошо будет способствовать этому. Выливая воду на грядки,
вы даете дополнительную информацию микроорганизмам и растениям о своем сегодняшнем состоянии. И это тоже очень важно. Только получая эту информацию, видимый и невидимый мир, окружающий вас, может вырабатывать, отбирая из космоса и Земли, все необходимое для нормального функционирования вашего организма. Он все сам приготовит. Еще мне интересно было узнать, что она скажет о питании. Сама ведь очень своеобразно питается. Я спросил: Анастасия, расскажи, как ты считаешь, должен питаться человек, что есть, когда, сколько раз в день, в каком количестве? У нас этому вопросу уделяется большое внимание. Существует большое количество всевозможной литературы, рецептов лечебного питания, советов для похудения. Образ жизни человека в условиях технократического мира трудно себе представить по-другому. Темные силы все время так и стремятся заменить естественный природный механизм этого мира, данный человеку изначально, на свою громоздкую искусственную систему, противоречащую человеческой природе. Я попросил Анастасию говорить более конкретно и понятно, без ее философских измышлений, и она продолжила. Понимаешь, на твои вопросы, что, когда, в каком количестве должен есть человек, никто лучше, чем сам организм каждого конкретного человека, ответить не может. Чувство голода и жажды для того и дано, чтобы сигнализировать каждому человеку в отдельности, когда ему нужно употреблять пищу. Именно этот момент и будет наиболее благоприятным для каждого. Технократический мир не в состоянии обеспечить человека возможностью в желаемый его организмом момент удовлетворить чувство голода и жажды, и тогда он стал вгонять человека в обусловленный своей беспомощностью трафарет, еще и оправдывая его некой целесообразностью. Представь, один человек полдня сидит, почти не расходуя энергии, другой выполняет какую-то физическую работу или просто бежит, обливаясь потом, затрачивая при этом в десятки раз больше энергии, а питаться они должны в одно и то же время. Человек должен употреблять пищу в тот момент, в который советует ему его организм, и не может быть другого советчика. Я понимаю, в условиях вашего бытия это почти невыполнимо, но для находящихся на своих участках людей рядом со своими жилищами такая возможность существует, и ею надо пользоваться, отбрасывая противоестественные искусственные установки. То же самое я могу сказать и в ответ на твой вопрос, что нужно есть.
Это то, что в данный момент находится, так сказать, под рукой, что ли. Организм сам выберет ему необходимое. Из нетрадиционного могу посоветовать следующее. Если при вашем жилище есть какая-то живность, кошка, собака, проследите за ними внимательно. Они время от времени из многотравья выбирают какой-нибудь вид травки и съедают его. Хотя бы несколько таких травинок необходимо сорвать и добавить в пищу. Это совсем не обязательно делать ежедневно, достаточно 1-2 раза в неделю. Также необходимо самому собрать колосья злаковых, обмолотить, размолоть, сделать муку и испечь хлеб. Это важно необыкновенно. Человек, употребивший этот хлеб всего 1-2 раза в год, получает запас энергии, способный активизировать его внутренние душевные силы и повлиять положительно на физическое состояние, успокоить его душу. Этот хлеб можно давать и своим родственникам, просто близким людям. На них он тоже будет оказывать весьма благотворное влияние, если искренне с добром давать. Очень полезно для здоровья каждого человека хотя бы раз за лето в течение 3 дней питаться только тем, что произрастает на его участке, дополнительно используя хлеб, подсолнечное масло и минимум соли. Я уже рассказывал, как питается Анастасия. Вот и во время своего рассказа она как-то непроизвольно сорвала одну, потом вторую травинку, стала жевать ее сама, дала и мне. Я тоже решил попробовать. Вкус ее не производил впечатления, но и отталкивающих чувств не вызывал. Процесс питания и жизнеобеспечения организма Анастасии как бы возложен на природу и никогда не останавливает ее мыслей, занятых иными проблемами. Между тем, ее здоровье составляет неотъемлемую часть необыкновенной внешней красоты. По утверждению Анастасии, для организма человека, установившего подобные отношения с растительным миром и землей своего участка, появляется возможность избавиться абсолютно от всех заболеваний. Сама по себе болезнь – это факт удаления человека от природных механизмов, призванных следить за его здоровьем и жизнеобеспечением, а для них, этих механизмов, борьба с любым заболеванием никаких проблем не составляет, ибо именно в этом и заключается суть их существования. Польза, которую может извлечь человек, установивший информационный контакт, сблизив себя с небольшим участком мира природы, значительно большая, чем борьба с заболеваниями.